как было много тех героев, чьи неизвестны имена. Ведь их взяла с собой в свой крайне ведомый война. Они сражались беззаветно. Патрон последний великий. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрой, Коля. И вспыхнул вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле Лежит, не встанет никогда. Горький ветер нам порой напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, Что позабыли Колю мы. мы помним это горе. Осталась в памяти война. Русское родное поле. Не носит ветром имена.